кулачек. Когда-то он вышел погулять. Он пошел погулять, и не было выхода. Бедный. Пришлось ему его делать. Пришлось всем зычьям нагнуть вверх елку, и он вышел. Другие, кто хотел, уходил. Угу. Вилли. Значит, я пошел. Папа, что, сынок? Когда ты будешь садить огород? Тут я буду скоро я тут сразу с хищником, нашим врагом. Ух ты, какой там хищник. О, крокодил. Беги, беги! Это они на острове живут. Угу. Я уже буду сажать огород. И выросла морковь. Морковка сладкая. У них тут была яблоня. Угу. Яблоки осыпались уже, да? Капуста выросла. Одна. И он пошел все это вырывать, собирать. И у них и в дом засыпал. Засунул, кинул сюда. И было засыпано. Запасы на зиму сделали коты. Да? Угу. Потом еще одна выросла, но она должна посидеть в ямке еще. Вот у нас ямка. Это их специальные ямки. Подвал, наверное, какой-то. Да? Там у них еще и ямки. Папа потом закрыл юг для еды и пошел. Что? Он потом пошел прыгать по ракушкам. Пришел к черепашке. А черепашка, ты не знаешь, куда подевался мой друг Кулачик, такой коричневый с красным ошейником? Знаю, он под елкой. А ты не знаешь, куда мне сходить в банк? Знаю, иди, это около твоего дома, неподалеку. Тогда я пошел. А зачем ему в банк? Чтобы дать папе деньги, он говорил: на, папа. Наступила зима. Так.
Пора открывать. Скоро будем кусать. Обед через 20 минут будет. Она просто будет готовить еще. Угу. Пошла готовить, кушать. И оставьте ее свет. Угу. Круглый. Как-то холодновато становится. Я пойду спрошу у собачки, когда она уже ко мне придет на день рождения. А когда ты, собачка, придешь ко мне на день? Скоро! У тебя же день рождения завтра уже. Как быстро. Крокодила, ты придешь? Враги все равно могут. Им хочется. А ты, черепашка, придешь? А ты, жираф, придешь? А ты, котик, придешь? Все придут. Ну, будет на улице. Я сейчас дам деньги крокодилу для подарка. Ну что, у него нет денег, да? Да. Он когда он не на день рождения, он ест свои деньги. Ах, какой он глупенький. Хочет, наверное, чтобы приносили. Потому что старый он всегда говорит, что плохо уже не вырабатывает в покупке. На. А у всех других уже есть деньги. А мама уже приготовила. Праздничный обед? Да, она уже приготовила и приготовила подарок для него. Скоро приплывут и рыбка на мой день рождения. Все приплывут и прибегут. Рыбка уже плывет поздороваться с крокодилом и черепашкой. Да. Пока. Привет, крокодил. Привет, рыбка. Как тебя зовут? Крокодил. Людоед денег. А меня зовут Щука. Какая щука? Меня зовут синяя черепашка. А меня зовут Щука. Познакомились. Ну, я поплыла с собачкой. Как у тебя дела, собачка? Хорошо, только не пинай меня рогом своим. А у тебя хорошо тоже. А тебя как зовут? Тебя? То есть меня? У меня еще нету, кстати, имя. А у меня тоже. Пока. Пока. Привет, зебра. Зебра? Жираф же там. То есть жираф. Я была зебра, меня перекрасили почему-то в полоски другие. Я бы вот в полосках забыли, пришлось так меня перекрасить. И теперь ты Как жираф. тебя зовут? Зебра-пятниска. Лошадь
красивая. Ну пока. Привет, котик. Привет. Меня зовут Рызык. А меня зовут Бегемотик. Ну пока. Пока. Уже день рождения. Наконец-то подарок, мама. Спасибо. И еще, мама, подарок. Понятно, сундучок. И последний, да? Говоришь, последний? О чем я мечтал. Это он всегда тут прячет подарки, чтобы никто не играл с ними. А то все ломают, когда он не прятал. И иногда кто говорит по правде, что не будет ломать, он ему дает, не ломает. У меня подарок. Это робот-слон. Ничего себе. Он ничего не надо делать с ним. Просто говори ему, и он это будет выполнять. Иди в елки. Иду. Крокодил, последний один подарочек. Да, один. Тоже робот. И выполняет почти все приказы, кроме двух. В атаку идти и биться. Угу. Добрый такой робот. Не дерется и в атаку не ходит, да? Угу. Ну, специально такой подарок дал котик вот этот, чтобы нападать на врагов, они испугаются просто и убегут. Угу. Иди в дом. Иду. Обедать! А то вчера не пообедали. Голодные ходят. Они только 2 раза обедают, а потом во второй день 3, а потом 4, 5, 6, 7. Ничего себе, столько раз. Они объедятся, может? Все пообедали. Обедать! Снова? Да, 2 раз уже. В горе. Он там выкопал путь в гору. Так. Готова ловушка. Это он делает ловушку около своего дома, через которую никто, кроме котиков и хищников, не проберется. Это лазеры сигнализации. Ничего себе. А потом он закончился его день рождения.
Мальчик, можешь спустить дом? Могу. Он хитрый кот. Угу. Стреляют! Он испугался, что милиция едет. Вот почему он сказал «стреляют». И скоро они бы встретились с крокодилом. Ну, конечно же, встретились. Конец.